Хочу отметить, что прошлый год для ассоциации стал достаточно успешным. Мы выступили фундатором и успешно провели международный форум по электронной цифровой подписи ПК форум Украина-2019, международный форум по электронному правительству International Ukraine и e governance Forum. Хочу несколько слов сказать об ассоциации, о деятельности ассоциации. Мы, ассоциация занимает достаточно активную позицию во взаимодействии с органами государственной власти Украины, ответственными за реализацию государственной политики в области информационной безопасности и информационных технологий. Ассоциация входит в общественный совет восьми органов государственной власти. В прошлом году уполномоченными представителями ассоциации, входящими в состав Организационного комитета ПКИ Форум Украина, представителями ПКИ Форум Россия, Европейского форума по электронной подписи ЕФП, был подписан меморандум по проблематике инфраструктуры открытых ключей и электронных подписей. В соответствии с этим меморандумом в состав программного комитета по подготовке второго международного форума ПКИ форум Украины 2013 были включены уполномоченные представители организационных комитетов ПКИ форум России Укра... Россия и Европейского форума по электронной подписи ЕФП. Немного статистики. На данный момент, хотя еще регистрация продолжается, но уже зарегистрировались 130 участников из пяти стран. Это Украина, Россия, Казахстан, Польша, Беларусь. Количество органов государственной власти, зарегистрированных на форуме 31, что составляет порядка 40% от общего количества зарегистрированных структур. Организаторы форума ставят перед собой цель продолжения дискуссии, обмена опытом между экспертами, представителями органов государственной власти – также налаживание деловых, новых деловых связей между коммерческими организациями и предприятиями. Участники форума могут узнать об инновационных решениях и достижениях в сфере предоставления услуг цифровой подписи, способах решения актуальных вопросов, связанных с особенностями нормативно-правового и технического регулирования. Программа второго международного форума по электронной цифровой подписи PKI «Форум Украина-2013» предусматривает проведение дискуссий в формате пленарных заседаний и круглых столов по актуальным вопросам использования электронно цифровой подписи, в частности по таким направлениям. 10 лет электронно-цифровой подписи в Украине, состояние риски и направления развития, вопрос регулятора, реформирование законодательства в области электронно-цифровой подписи, юридическая ответственность в сфере электронно-цифровой подписи, международной практики применения PKI опыт построения единого пространства доверия, создание в Украине единой системы идентификации подписчиков, прикладные аспекты применения электронно цифровой подписи в системах электронного правительства, проблемы информационной безопасности, инфраструктура открытых ключей. Час эксперта. Архивы и PKI. технологии, которые непосредственно связаны и в первую очередь связаны с PKI, инфраструктурой, с электронной цифровой подписи для нашего предприятия чрезвычайно важны и, собственно, с момента выполнения функций центрального удостоверяющего органа, технического администратора центрального удостоверяющего органа, наше предприятие уделяет этим вопросам первостепенное внимание. Почему мы принимаем такое активное участие в подобных мероприятиях? Потому что для нас очень важно, чтобы ПК-инфраструктура в государстве электронная цифровая подпись в стране работали на благо граждан, на благо бизнеса, на благо органов государственной власти, потому что мы все сегодня живем и работаем в информационном сообществе. Информационные технологии развиваются достаточно бурно. Мы уже, наверное, никто из нас не представляет себя без мобильного телефона без такого понятия, как интернет-банкинг, без понятия платежных систем и так далее. У каждого из нас есть, ну не у каждого, наверное, у большинства из нас есть банковская карточка, с помощью которой мы можем расплачиваться в торговых точках, магазинах, да, обналичивать деньги в банкоматах. Все эти технологии базируются в том числе и на технологии электронной цифровой подписи. Если провести экскурс в историю, небольшой, да, там, всего на год назад, к первому международному форуму по электронной цифровой подписи, то в прошлом году перед государственным предприятием, перед Министерством юстиции, перед Государственной службой специальной связи стояла чрезвычайно важная задача, тактическая, я бы сказал, о, задача по обеспечению совместимости подписанных электронной цифровой подписи документов, в первую очередь для организации и бесперебойной, надежной, безопасной работы системы электронного правительства.